Мы к этому готовились очень долго. Еще с прошлого года мы объездили весь левый берег, искали место, которое нам казалось наиболее отвечающие требованиям людей. Наш первый садовый центр находится в западной части города, а этот восточный. Мы очень старались. Мы хотели учесть все ошибки, которые мы допустили, когда строили первый садовый центр. Но, как вы видите, наши усилия достаточно удались. В этом году я увидела случайно рекламу, что они открывают вот точку здесь. По интернету мне прислали пригласительное. Зарегистрировалась на сайте, чтобы получить еще 10% скидку. Вот приехала, выбирают цветы. Что нужно женщине? Цветы. Ну, как женатый человек, я, естественно, узнал об этом от жены. А жена, естественно, узнала из интернета. Уже богатый выбор. Я бы все купила, я бы смогла. Знаете, мне нравится. Очень симпатично такие, красивые растения. Кстати, не дуже дорогие. Оно представлено, выставлено красиво. Я очень рад, что наконец это произошло, очень рад, что сегодня погода э, способствует нашей работе. Рады мои девочки, которые здесь работают, для них это новое место, новая перспектива, новые возможности. Честно, все шикарно, знаете, люди зацикавились, рады, радуют. зараз же весна, все садят. Нам есть много чего посадить, и вот мы ездим, смотрим такие растения, которые подходят для нашего ландшафта. Что нам нравится, то и делаем. Я хочу, чтобы было красиво, то есть я втыкаю, и оно растет у меня построила новый дом, и теперь хочу вокруг нового дома посадить новые цветы. Как раз решили посадить плодовые деревья. Я дуже э, люблю хвойные, особенно елевцы. Купили э, кизильник красивый, але уже машину поставили, дуже великий кучи лапчатки. Сейчас куплю две розы. Ходишь, любуешься. С работы приехал вечером и заземляешься. Впечатляется, что здоровье рослины, охайней дуже. Мы очень стараемся отбирать для вас самые, самые лучшие растения. Мы делаем ставку прежде всего на отечественного производителя. В наших садовых центрах вы можете найти очень много нашей продукции, которую мы со старанием, тщанием прилежим и с любовью для вас вырастили. Нам понравилось с женой. Я не один, естественно, сюда приехал. В общем-то, атмосфера приятная. Сотрудники отзывчивые помогают, подсказывают, объясняют. Будет желание приехать еще. Охотнее, естественно, ты покупаешь у тех, кто тебе о чем-то рассказывает, что-то посоветует. Дуже приемнее в спилкувании, подарунки их. Внимательно все рассказывают, показывают. Наталья отличается прежде всего взаимопониманием в коллективе. И это взаимопонимание, наверное, заслуга руководителя коллектива Алексея Валерьевича. Дина щаслива тоді, коли вона рано вранці прокидається і хоче йти на роботу, а потім вечором хоче повертатися додому. Тобто у мене зараз така ситуація. Це краще місце моєї роботи. Саме найкраще. Я буду всім цей садовий центр рекомендувати. Якщо з Білої церкви, то до нам через місце зразу може тут у вас. Добав. Спасибо, так. Об язательно. Об язательно. <світ> Куда ж? приходьте до нас, купуйте. Ми подаруємо вам гарний настрій. Тепер ми ще ближе к вам. Мы на левом берегу, мы находимся по Бориспольскому направлению. Мы вас всех приглашаем, приходите к нам. Ассортимент будет постоянно меняться, скоро все зацветет. Весна – прекрасное время для новых начинаний.